еще не стыдно говорить, поэтому попробую по-русски. Это наш десятый проект на территории Украины. Десятый проект это такая маленькая горчина, А этот проект у каждого нашего проекта, собственная дорожка, собственная судьба в этого проекта. Э, да, начало очень хорошие. Я хочу, как пусть, тоже поблагодарить нашим партнерам директору Юрию, который директор дочерской компании, главврачу Владимировичу, поэтому что я очень положительно удивлен, какую работу они сделали, просто помещение европейского стандарта. Я думаю, что оборудование, которое мы здесь подставили, это самое современное оборудование нашей группы, Поэтому первый шаг очень хороший. Теперь я хочу сказать, что наша группа работает на территории Украины по блогу «Мы заботимся о вас». И у нас успехи поэтому, что это не только блогу, а это тоже философия нашей компании. Поэтому желаю проекту счастливого начала, но чтобы всегда они держали